Продаю дом в Сочи, Адлерский район, в 7 минутах езды от сотой школы и федеральной территории Сириус. Вид на горы открывается уже с участка, а сам участок 3,5 сотки, граничит с лесопарковой зоной. Все коммуникации подключены вплоть до газа. Площадь дома 148 метров квадратных. 2 этажа. Ремонт, мебель, техника, все оставляю как есть. Дополнительно есть возможность сделать эксплуатируемую кровлю. Полный пакет документов, вся сумма в договоре. Это срочная продажа, цена ниже, чем у конкурентов. Звоните.